Здравствуйте все. Вот белочка. У нас такое горе. Кот поел трех маленьких белочек. Завелся тот кот и лопает. Вот я его уже охраняю, эту маленькую. Эти мамочки приходят, бросают деток и берут, кушают здесь орешки. Убежал. Боится, боится, боится. Держит орешек. Боится на дереве. Ну, сейчас или скушает, или сразу будет бежать к себе в гнездышко. Ну вот, решила бежать к себе в гнездо. Ну давай, беги, там детки твои.